Зест Sleep Retard. сон. Очередной отказ для Украины удивляет до невозможного, но пути соприкосновения ищутся. Наглое вранье Путина поражает весь мир, а цели Кремля не меняются. Самопровозглашенный диктатор Беларуси все туда же напоминает, что он великий миротворец. Наши главные новости дня здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Дата и место переговоров между США и Украиной уже обсуждается, заявили в Белом доме и отметили. Если они будут успешными, американцы могут возобновить свою военную помощь. Советник Белого дома по вопросам безопасности Майк Уоллс в эфире Fox News заявил, что президент США Дональд Трамп рассмотрит возможность возобновления помощи Украине, если будут организованы мирные переговоры и приняты меры укрепления доверия. Если мы сможем завершить эти переговоры и двигаться к ним и фактически положить на стол некоторые меры укрепления доверия, тогда президент внимательно посмотрит на то, чтобы отменить эту паузу в поставках вооружения, сказал Уоллс в интервью Fox News. Ни много, ни мало, на целых минуты три, но без обиды поиска карт. В этот раз Дональд Трамп в своем почти двухчасовом обращении к Конгрессу сообщил, что он получил письмо от президента Украины Владимира Зеленского, в котором украинский лидер подтвердил готовность подписать соглашение о полезных ископаемых. Как позже объяснила посол Украины в США Оксана Маркарова, Трамп имел в виду его сообщение в соцсети X, где Зеленский давеча написал, что встреча в овальном кабинете прошла не так, как планировалось, но пришло время сделать все правильно. Также Зеленский подчеркнул, что Украина стремится к миру Никто из нас не хочет бесконечной войны. Украина готова как можно быстрее за стол переговоров, чтобы приблизить надежный мир, отметил он. Также Зеленский заявил, что первыми этапами в процессе окончания войны могут быть освобождение пленных, перемирие в море и в небе, которое подразумевает запрет на использование ракет, дальнобойных дронов, ударов по энергетической и гражданской инфраструктуре. Украина хотела бы очень быстро пройти следующие этапы и вместе с США договориться о сильном окончательном соглашении. Трамп сигналы услышал, по всей видимости, при отметив, что желает, дабы смерти украинских и, правда, российских молодых людей прекратились. И опять посчитал нерелевантные действительности суммы помощи Украине от США и Европы. Он уточнил, что США потратили 350 миллиардов долларов по его версии, а Европа всего 100. Я получил важное письмо от президента Украины Зеленского. В письме говорится, что Украина готова сесть за стол переговоров как можно быстрее, чтобы приблизить крепкий мир. Он говорит, что никто не хочет мира больше, чем украинцы. Зеленский сказал, Моя команда, и я готова работать под сильным руководством президента Трампа, чтобы получить продолжительный мир. Мы действительно оценим, что Америка сделала, чтобы помочь Украине сохранить свой суверенитет и независимость. Что касается соглашения о полезных ископаемых и безопасности, то Украина готова подписать его в любое удобное для вас время. Я ценю, что он послал это письмо, недавно я получил его. В то же время у нас была серьезная дискуссия с Россией, и все получили сильные сигналы, что они готовы к миру. Это было бы здорово. В то же время Трамп отдельно отметил, что одновременно у него были серьезные дискуссии с Россией. По его словам, Ша якобы получили сильные сигналы от Москвы о том, что не готовы к миру. Разве это не было бы прекрасно, спросил Трамп прекратить эту бессмысленную войну, миллионы украинцев и россиян были убиты или ранены без всякого смысла. Примечательно, что Трамп признал, что Кремлевский диктатор Путин решился на вторжение в Украину после неудачного вывода США из Афганистана. Он предположил, что Путин таким образом почувствовал в себе силы после решения администрации экс-президента Ша. Джо Байдена. Когда Путин увидел, что произошло, я думаю, он сказал, ну, может быть, это мой шанс. Вот как все было плохо, этого не должно было случиться за крайне некомпетентные люди. Как всегда обвинил Трамп Джо Байдена, нашел очередной повод. Выход из Афганистана обернулся по версии Трампа для Байдена политической катастрофой. Афганское правительство распалось, к власти вернулись талибы. Трамп также подробно рассказал о взрыве у ворота Баства в международном аэропорту Кабула, в результате которого погибли 13 американских военнослужащих. Об остановке американской помощи Украине Трамп решил промолчать. Также президент США не представил никаких деталей, им хоть некоторые ожидали относительно его мирного плана по Украине или хоть какого-то. Но вот свои достижения, которые многие таковыми как раз не считают, Трамп перечислить не забыл, конечно же, уделив этому больше часа и 40 минут. Среди них переименование Мексиканского залива в американский, внедрение английского как официального языка в США, запрет дистанционной работы для служащих, дорегуляция, утверждение двух гендеров и не больше, мужского и женского. Записал себе победу Трамп и резкое сокращение незаконного пересечения границы. При этом выступление Трампа республиканцы ежеминутно, если порой не перебивали аплодисментами, вместе с тем, как представители демократической партии были нового мнения и держали Таблички со словами ложь. В обращении к жителям Гренландии Трамп заявил, что мы поддерживаем ваше право на то, чтобы определять свое будущее, если вы решите, мы примем вас в состав США. По словам Трампа, страна увеличит тарифы на импортные товары, а Китай и Индия и ЕС должны быть готовы к ответным пошлинам штатов. И добавил, что новые пошлины вступят в силу 2 апреля. Также Трамп рассказал, что подписал указ о введении смертной казни за убийство полицейских и попросил Конгресс утвердить это отдельным законом. Он рассказал, что позже на этой неделе планирует историческое действие, чтобы резко увеличить добычу важнейших минералов и редкоземельных элементов здесь, в Штатах. Трамп сказал, что ежедневно борется за снижение цен для потребителей, несмотря на начало торговой Войны и пообещал установить пошлины для других стран, такими же, как и для Штатов. Президент США также пообещал расширить производство энергии. Трамп призвал Конгресс выделить финансирование на создание передовой системы ПРО «Голден Дом» в Штатах. Вновь подтвердил намерение провести крупнейшую операцию по депортации в истории Америки. А еще Трамп также пообещал установить американский флаг на Марсе и даже дальше. И, судя по выражению лица и глаз Илона Маска, он уже установил флаг не только американский и не только на Марсе. Вольбы Трампа о его величайших достижениях пришлись по душе далеко не всем. Рейган переворачивается в гробу. С такой критикой демократы выступили в адрес Трампа после его речи в Конгрессе. Сенатор от демократической партии Лиса Слоткин раскритиковала Трампа за отсутствие плана снижения цен и за создание хаоса в американском правительстве. Она убеждена, что американский лидер хочет помочь своим друзьям миллиардерам. Он охотится, чтобы найти триллионы долларов, чтобы передать их самым богатым в Америке. И для этого он заставит вас платить за каждую часть своей жизни. Цены на продукты и жилье растут, они падают, и он не разработал надежного плана, как справиться с этим, сказала она. Она также раскритиковала усилия президента и его друга, миллиардера Эдона Маска, по сокращению размера федерального правительства, которые привели к путанице и хаосу среди федеральных работников. Сената резко осудила действия администрации Трампа в вопросе нападения России на Украину. Как ребенок времен холодной войны, я благодарна, что в 1980-х на посту был Рейган а не Трамп. Трамп проиграл бы нам и холодную войну сказала Слоткин. Заявила, что президент Дональд Трамп украл позицию «Мир через силу» Рональда Рейгана и что бывший президент республиканец переворачивается в гробу после зрелища в овальном кабинете с президентом Украины Владимиром Селенским. Мы все хотим прекращения войны в Украине, но Рейган понимал, что настоящая сила требует от Америки сочетания нашего военного и экономического могущества с моральной ясностью и что сцена в овальном кабинете была не просто плохим эпизодом реалити-шоу, она подытожила весь подход Трампа к миру сказала Слоткин. Многие демократы палаты представителей вышли, когда Трамп выступал, в частности представители Джасмин Крокет из штата Техас и Максвел Фрост из штата Флорида, которые повернулись спиной к президенту США, затем покинули зал. Фрост надел рубашку с надписью ⁇ Здесь не живут короли ⁇ Демократа Элла Грина из штата Техас даже выгнал из зала спикер палаты представителей Майк Джонсон после того, как он кричал на президента, что Трамп не имеет полномочий сокращать медицинское обслуживание миллионов людей. Я приму наказание, но это стоит того, чтобы люди знали, что есть некоторые из нас, которые собираются выступить против желания этого президента сохранить Medicaid, Medicare и Social Security, сказал Грин. Законодатели республиканцы тем временем упрекали своих коллег-демократов за их поведение в палате. Сегодня вечером демократы показали, почему они проиграли, отметил сенатор-республиканец а удалось ли выиграть этот раунд немного усложнившихся отношений нам? Открылся ли вновь диапазон для нормализации отношений со Штатами? Мы спросили Дмитрия Шеренговского, проректора Украинского католического университета, и вот что он нам ответил. Мы видим, что Трамп очень часто меняет свое мнение. Это то, с чем нам придется сталкиваться. Но если задать этот вопрос... Таким образом, удалось ли нам вернуть США в разговор, фактически выпавший после встречи в овальном кабинете? То история еще далеко не завершена, но упоминание о Зеленском и все эти намерения указывают на то, что диапазон действий открыт. Трамп дальше хочет как можно быстрее завершить войну, имея в виду достичь компромиссного замораживания боевых действий, а дальше рассматривать этот вопрос. Иным образом, Трамп хочет выйти из войны. Эта речь была сосредоточена больше на внутренних вопросах, но ничего такого экстраординарного не было сказано. Только набор твитов и комментариев. Мы видим открытость, и я соглашаюсь, что после пятницы мы сильно сузили диапазон наших действий после встречи в овальном кабинете. Сейчас он немного расширился, но это не значит, что все налажено и все хорошо. Мы действительно не знаем, как выглядит ситуация с блокированием военной и финансовой помощи. Мы знаем только, что новые пакеты не поступают. Вопрос, каким образом он будет дальше разблокирован все еще стоит в повестке дня. Очевидно, что не только наши письма повлияли, есть разговоры наших европейских партнеров, и это была хорошая стратегия сейчас объединиться с европейцами. Но если сосчитать все, что предоставилось США Украине, то где-то треть от того, что мы получали от всего мира. А если смотреть на военную помощь, то это 48%. И как нам заменить этот ресурс, вопрос пока открытый. Урта Путина Дмитрия Пескова никто не спрашивал, но он прокомментировал слова Трампа о мирном процессе, повторяя старую шарманку Путина о том, что говорит же не с кем, а виноваты в этом оказывается мы. Вопрос с кем сесть, пока по-прежнему сохраняется правовой запрет Президенту Украины вести переговоры с российской стороной. Вот поэтому в целом подход положительный, но нюансы пока не меняются. Вторит Пескову и пресс-алкаше российского МИД Мария Захарова. Она также отметила, что конкретных переговоров по Украине еще нет. Зеленский сам себе запретил переговоры с РФ. По ее словам, наметились определенные развязки. По итогам встречи России и США, но остаются и сложные вопросы. После заявления Трампа о готовности России к миру, замглавы Совета Безопасности РФ Дмитрий Медведев призвал усилить атаки по Украине. Вот как они на самом деле хотят мира. Главной целью России в войне против Украины по-прежнему остается нанесение максимального поражения Киеву, заявил Медведев. По его словам, враг все еще оказывает сопротивление и пока не повержен, это мы с вами. Медведев также считает, что остановка войны для Украины и лично для главаря бандеровского режима означает неизбежный конец. Поэтому нанесение максимального поражения врагу на земле сегодня остается нашей главной задачей. Совет Медведев также вновь отметил, что в Зеленском вальном кабинете была устроена показная лютая выволочка. Адресаты все, кто вокруг, и население США, и Европы, и Россия. В то же время зампред заполагает, что временная приостановка Трампа военной помощи Украине же символический. СВО продолжается, как не называют войну, Россия наступает. Остановка войны для бандеровского режима и лично для его главаря означает неизбежный конец. Старуха Европа решила показать свои вставные зубы и пригреть потрепанную киевскую шавку, которая ищет нового хозяина, пишет Медведев, и называет пустышкой самым Зеленским в Лондоне, а планы Европы по мирному урегулированию конфликта на Украине, как он называет войну, дурацкими и неисполнимыми. На самом деле время работает против России, Украине удастся развернуть авианосец помощи от США на нашу сторону, убежден политтехнолог Тарас Загородний. А почему он так считает услышим. Время работает против россиян. Трамп может пообещать им снять санкции, может освоить их редкоземельные металлы, может забрать Арктику и все остальное. Сказать хорошо, я снимаю с вас санкции, только нефть теперь по 40 долларов. И теперь пусть попытаются продать свою нефть. Время однозначно работает на нас. И это связано с интересами США. Хорошо, что Трамп... Помнит о Афганистане. Это еще раз говорит, что он все помнит и с ним трудно не согласиться. Это был безумный имиджевый удар по США, когда они так неудачно все сделали. Это было личное решение Байдена, в действительности вдохновившее Россию, что Америка слаба. И он помнит, что после этого резко рухнул рейтинг Байдена. И это хорошо для нас, пока Путин у власти ничего меняться не будет. Наша ж задача подставлять везде Путина и разворачивать этот американский авианосец правильном направлении они могут только немного ударить по России и мы можем увидеть вторую серию. Американцы будут делать ставку на сильного, точно выигравшего, и второй трек цена на нефть. Это очень болезненный вопрос для россиян. Плюс наращиваются удары по территории России со стороны наших сил обороны, и это в совокупности будет заставлять Россию отползать. Надо, чтобы европейцы быстрее быстрее дали деньги на закупку американского оружия и финансировали украинскую армию после остановки войны, чтобы построили новую инфраструктуру обороны в ЕС, возможно, даже другой формат НАТО. Но пока что ситуация накаляется. Глава ЦРУ Джон Редклиф косвенно подтвердил, что США прекратили обмен разведанными с Украиной. Но после вчерашнего заявления Зеленского это решение может быть пересмотрено. По его словам, это результат встречи в овальном кабинете. Он добавил, что с нетерпением ждет отмены паузы и сотрудничества с Украиной на пути к миру после письма Трампа. У Трампа были вопросы насчет того, насколько Зеленский привержен мирному процессу. И он сказал, давайте поставим на паузу. Я хочу дать вам возможность подумать над этим. И вы увидите ответ. Президент Зеленский вышел с заявлением и сказал, что готов к миру. И я хочу, чтобы лидерство Трампа принесло этот мир. Так что с поддержкой Украины на военном фронте, на разведывательном фронте пауза будет убрана. И я думаю, мы будем работать плечо к плечу с Украиной, как нам нужно, чтобы эти мирные переговоры продвинулись. Ранее сегодня два официальных лица в комментарии изданию Financial Times подтвердили, что Вашингтон прекратил разведывательные каналы из Украины, но данные о России и Украине все еще передаются союзникам, в частности Британии. Дональд Трамп во время своего выступления в Конгрессе ни разу не коснулся вопроса о том, как может выглядеть справедливый мир в Украине или о том, может ли Америка или ее европейские союзники гарантировать, что Украина останется независимым государством. И ни разу он не предположил, что Путину, возможно, придется отказаться от чего-то вместо этого или что произойдет, если российский лидер Решит продолжать воевать, отмечает Дэвид Сенгер, корреспондент Нью-Йорк Таймс по вопросам Белого дома и национальной безопасности. Кроме того, Трамп, похоже, приветствовал сообщение президента Украины Владимира Зеленского о возвращении к мирным переговорам и соглашении о добыче полезных ископаемых. Но Трамп оставил в силе свой запрет на дальнейшую поставку оружия или другой значительной помощи Украине. Пока помощь не возобновится, говорить об оттепели между США и Украиной действительно рано, но потепление на лицо, констатирует политтехнолог Аббас Калямов. Произошло некоторое сближение позиций Зеленского и Трампа, Украины и США. И в этом смысле позиции Путина сейчас не такие блестящие, какими они казались день-два назад, ну вот после, после конфликта прошлой пятницы. Но сказать, что так сказать, можно вот так облегченно выдохнуть и расслабиться, ну пока, не, пока нельзя, потому что все-таки сближение, оно так, только наметилось, вот этот разворот вроде бы наметился, но будет ли он э, осуществлен на практике, мы пока не знаем. Сразу после заявления Трампа э, и источники в его окружении сообщили американских, американским СМИ о том, что э, условия э, соглашения по редкоземельным металлам скорее всего будут изменены, э, они станут более э, жесткими. Приостановка военной помощи администрации президента США Дональда Трампа не означает, что оборона Украины быстро рухнет, но это серьезный удар, который грозит исчезновением некоторых из самых эффективных видов оружия из арсенала ВСУ на поле боя и усиливает давление на Киев, чтобы тот принял мирное соглашение, пишет Associated пресс. По словам представителя Пентагона, приказ Трампа о приостановке помощи включает и ту, которая уже была одобрена и направлялась в Украину. Представитель Пентагона, говоривший на условиях анонимности, сказал, что неясно, какое именно оружие и какой объем помощи был остановлен, даже с учетом того, что уже ехала в Киев. Издание объяснило, что с начала войны США использовали два основных способа предоставления Украине помощи. Президентское разрешение на взятие оружия и запасов Пентагона и быструю отправку на фронт в Украину. И инициатива по оказанию помощи в сфере безопасности в Украине, которая использует долгосрочные контракты для отправки оружия. Чиновник сказал, что некоторые виды оружия одобрены администрацией Джо Байдена и поставляемые через президентское разрешение были затронуты запретом от Трампа, но никаких других подробностей нет. Например, неясна судьба по пакета помощи на 500 миллионов долларов, одобренного Байденом уже перед уходом. Он включал ракеты для ПВО, системы переброски боеприпасов и другое оборудование. Однако в настоящее время неизвестно, какую часть пакета Украина уже получила, а какая была приостановлена. Действия США не окажут немедленного влияния на поле боя, где ВСУ изо всех сил пытаются остановить неустанное российское наступление на Донбассе. Украинские войска замедлили российское продвижение вдоль линии фронта, где Россия медленно набирает силу ценой огромных человеческих и материальных потерь. Прежде всего, приостановка помощи ослабит противовоздушную оборону и нанесет ущерб способности Украины поражать российские цели далеко за линией фронта. По словам Патрика Берри, эксперта по военным действиям в Университете БАТа Великобритания, Украина уже испытывает нехватку ракет для американских систем Патриот, которые имеют решающее значение для защиты городов от российских воздушных атак. Проблема в том, что многое из того, что поставляют США, это то, что Европа и другие страны не могут предоставить в краткосрочной перспективе высококачественные вещи, сказал он. У Украины есть запасы артиллерийских снарядов и других боеприпасов, и страна нарастила свое производство беспилотников, которые сейчас являются одними из важнейших видов оружия. Издание указало, что чуть более половины военной техники, используемой Украиной, производится внутри страны. Малкольм Чалмерс, эксперт Руси, сказал, что Украина нарастила свое оборонное производство и внедряет инновации с невероятной скоростью из-за давления, которому мы подвергаемся. Они продержатся довольно долго, но это материальный удар, а еще вызов для Европы, констатировал эксперт. Официальные лица США заявили, что пауза продлится до тех пор, пока Трамп не решит, что Зеленский поддерживает мирные переговоры с Россией, говорится в публикации издания Wall Street Journal. Отмечается, что решение о приостановлении помощи имеет целью показать украинскому лидеру, что Белый дом серьезно настроен на достижение мира. Официальные лица, на которых сослалось издание, говорят, что даже подписание соглашения о полезных ископаемых может оказаться недостаточно, чтобы убедить Трампа возобновить помощь. Условия самого договора же о полезных ископаемых между Украиной и США тоже могут измениться, поскольку теперь президент Соединенных Штатов Дональд Трамп хочет более выгодной сделки, пишет CBS News со ссылкой на собеседника, знакомого с деталями переговоров, который пожелал остаться анонимным. Несмотря на то, что Украина дала понять США, что готова подписать договор, американская сторона заявляет, что соглашение не завершено. Издание привело слова министра финансов США Скотта Бессента, которого журналисты спросили, является ли соглашение все еще актуальным. На что чиновник ответил, пока нет. Несколько источников сообщили, что соглашение еще не завершено, и его условия могут измениться, поскольку президент Трамп теперь стремится к лучшей и более выгодной сделке. Цитирует издание знакомого с деталями собеседника. Чиновники администрации США сообщили себе с НИУ, что на вечер вторника не было никакого плана по подписанию соглашения Трампом или его ключевыми советниками. После выступления президента США Дональда Трампа в Конгрессе нас ждет второй раунд эпопеи по редкоземельным металлам, который, похоже, будет успешным. Так считает политолог Вадим Денисенко. И только, только после этого де-факто начнутся переговоры по сути. Первый базовый вопрос в них – линия разграничения, которая должна стать новой границей, так сказать. Это не устраивает Российскую Федерацию, и поэтому россиянам нужно будет срывать или затягивать переговоры. Их стратегия, как и с самого начала, остается неизменной – попытаться срывать все руками Украины. Второе – россияне попытаются расширить тему Украины, связывая ее с Ираном, Северной Кореей и своими попытками зацепиться в Сирии и Ливии. Россияне будут играть картой мира, при необходимости сдадут Венесуэлу, например. И это открывает для них определенный люфт. Но одновременно это может напрягать как минимум Израиль и Турцию. И нам надо искать варианты вовлечения наших потенциальных союзников в эту игру. Недаром турки приняли участие в экстренном саммите по вопросам войны в Украине в Лондоне 2 марта. Конечно, мы являемся частью переговоров ЕС и США. Европа будет увязывать в одно целое договоренности о неведении 25-процентных почты на свои товары, собственную безопасность и европейские гарантии Украине в одно целое. И это потребует времени, и Европе точно не нужен крик. А мы, хотя и весомый элемент переговоров, однако не единственный вопрос. Китай же по-прежнему будет ждать, полагая Денисенко, любые попытки сейчас начать играть с Пекином будут обречены на провал. Еще раз повторюсь, переговоры по сути еще не начались, и Дональд Трамп еще не столкнулся с требованиями россиян. А россияне всю свою ставку делали на финансирование предложений, озвученное в Риаде, и на то, что в результате первого раунда Украина абсолютно потеряет свою субъектность из-за срыва переговоров. Россияне уже промахнулись в том плане, что нас поддержала Европа. Сейчас крайне важно... Трезво оценивать каждый шаг и его последствия. Кроме всего прочего, мы всегда должны держать в памяти личностную непрезнь Трампа к президенту Украины Владимиру Зеленскому. Общество разогрето тем, что произошло в прошлую пятницу в Белом доме. Но нам придется сходить в холодный душ. Самые сложные переговоры только начинаются, и существует слишком много игроков, которые не хотят их скорого завершения. И напоследок мы можем сто тысяч раз говорить о недемократическом развороте Трампа. Но от этого не меняется один важный факт. США остаются самой сильной страной мира, и именно от них сейчас зависит наше будущее. Просто не забывайте об этом. Большинство американцев тем временем агрессором считают именно РФ С зависимостью помощи украинцам от соглашения ископаемых тоже согласны. Далеко не все не понимают, почему так. Среди избирателей-демократов поддержка Украины выше, чем среди сторонников республиканцев. Американский президент Дональд Трамп прекратил военную помощь Украине, а ранее едва ли не обвинил украинское государство в начале войны, развязанной Россией. Опрос Reuters и PSOS показал отношение американцев к подобной риторике их 47-го президента. Так, согласно результатам социсследования, мнения американцев разделились по поводу того, что поддержка Вашингтоном Киева должна быть обусловлена получением счастья украинских ископаемых. В частности, около 46% респондентов в опросе поддержали такую идею, 50 выступили против. Если говорить о партиях, то среди тех, кто одобряет такую идею, 73% это избиратели республиканцев, что логично, 21% демократов. Что касается заявлений Трампа, которые больше смахивают на обвинение Украины в развязывании войны, то американцы в целом считают агрессором именно РФ. Около 70% респондентов согласились с утверждением, что Россия больше виновата в развязывании войны, чем Украина. Из них 62% это избиратели республиканцев, а 81% избиратели демократов. Согласны с позицией Трампа, поэтому опросу всего 7 процентов опрошенных. Опрос проводили 3-4 марта этого года, исследования проводились онлайн по всей стране, опросили 1174 респондента, погрешность около 3 процентов. Украина европейский десант вскоре может отправиться в США, дабы переубедить Трампа, что в мире по-прежнему должна работать сила права, а не правосилы. силы. Правительство Франции подтвердили президент страны Эммануэль Макрон вместе с премьер-министром Великобритании Киром Стармером и украинским лидером Владимиром Зеленским могут в ближайшее время посетить Вашингтон. Рассматривается возможность того, что президент Макрон может вернуться в Вашингтон с президентом Зеленским и его британским коллегой, сказала пресс-секретарь французского правительства Софи Примас. Спикер не уточнила дату этой поездки, однако отмечалось, что этот визит может состояться в ближайшей перспективе. Ранее Daily Mail сообщила, что Макрон, Стармер и Зеленский уже на следующей неделе готовы отправиться в Вашингтон вместе с президентом Украины Владимиром Зеленским, чтобы представить президенту США Дональду Трампу единый план урегулирования войны. Собрать войска и прикрыть Орбана. Депутаты Европарламента предложат лидерам ЕС создать Общую европейскую армию и обеспечить возможность пересмотреть договор с ЕС, чтобы включить новый момент относительно сферы обороны и подготовиться к расширению. Также депутаты Европейского парламента от партии Уолт направят лидерам стран ЕС план, в котором призовут лишить Венгрию права голоса, наконец-то. Об этом сообщает политико со ссылкой на текст плана. По данным издания, план состоит из 9 пунктов. Также в нем предлагают назначить высокую представительницу ЕС по вопросам иностранных дел и политики безопасности Каюкалас полноценным министрами иностранных странных дел ЕС. И не мудрено, что Европа взяла себя и в руки, и в ноги, как никогда ранее. Су-35 России атаковал воздушное судно Франции и в Париже сделали жесткое заявление. Франция подчеркнула, такие действия России демонстрируют попытку ограничить свободу воздушного движения. Министр обороны Франции Себастьян корню сообщил об агрессивных и непрофессиональных действиях российского истребителя Су-35 против беспилотника Рипор, который выполнял разведку в международном воздушном пространстве над Восточным Средиземноморьем. Об этом он сообщил в микроблоге X. По его словам, в воскресенье пилот российского самолета трижды совершил опасность сближения, что могло привести к потере управления беспилотником. Три последовательных близких пролета могли привести к потере контроля над беспилотником. Это демонстрирует желание ограничить свободное воздушное движение в совместном воздушном пространстве, написал он. Стоит отметить, что это далеко не первый случай подобного поведения со стороны российских ВВС. Страны НАТО неоднократно сообщали об агрессивных перехватах их самолетов. Никуда не летит, но зато готов видеть всех у себя великий миротворец Александр Лукашенко. Он зовет Зеленского, Трампа и Путина на мирные переговоры в Минск. При этом белорусский диктатор похвалил президента США за то, что он делает, чтобы прекратить войну. Белорусский диктатор Лукашенко предложил организовать в Минске переговоры президента Украины, США и России. Владимира Зеленского, Дональда Трампа и Владимира Путина. Об этом он сказал в интервью американскому блогеру Марио Науфалу. Также он отметил, что испытывает большой оптимизм по поводу того, что администрация США и Трамп делают для того, чтобы прекратить войну надо договариваться хотите проезжайте вот рядом 200 километров от э, границы до Киева белорусской границы ну 500 километров полчаса на самолете проезжайте вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков договоримся. поэтому передайте трампу я его жду здесь вместе с путиным и зеленским сядем и спокойно договоримся если вы хотите договориться. На это предложение отреагировал пресс-секретарь главы Кремля Дмитрий Песков. Он дал понять, что идея, по мнению российской стороны, хорошая, но преждевременная. Минск был бы для России лучшим местом для переговоров по Украине, но этот вариант пока никак не обсуждался, сказал Песков. Как и любой другой, забыл добавить он, ведь мир России ни на каких площадках не нужен. Лживое лицо скроет все, что задумало коварное сердце. Уильям Шекспир, Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Увидимся и победим.